А вот он на первом крючке уже зашел. Нет, наверное, просто несколько. Да, да, второй давит. А! В палец вошел. Да? Ничего себе, в палец вошел. Вообще давит что-то там. Крючок в палец воткнул, прикинь. О! Тут, наверное, 3 их. 3, прикинь. Ёкарный ты, бабай. И все здоровые. Ой, этот еще больше. Вот это да. Ты, баба. Погоди. Смотри. Вот это да. Тройник. Он в лунку не заходит. Надо багор, Серж. Там он около палатки. Он не заходит. Вот это да. Вот это лопата. Ни хрена себе. Видал что? Трешка. Да трешка, наверное. Вот он, наш вечерний улов. Маленько поклевывает. Вот такой вот кошмар у нас творится в палатке. Вот мое спальное место. Просто прикрыл мешком. Ой, далее что? Это просто ураган. Уже палатку сейчас скрепили заново, потому что оторвалось, проснулся от того, что она просто улетела у нас в палатку. Друзья, всем привет! Начинается наше очередное путешествие в Сузун. Приехали с Серегой, как и всегда, на собаке. Куча вещей. То, что лишнее увидели, это видеть не надо было. Это не наше. Попросили довести. Увидимся уже с воды. Вот она и первая сработка у нас сегодняшняя. Даже не успел снегом присыпать. И бьется. Это небольшой подлещик. Вот он, первый наш сегодня. Уже, наверное, минут 15 где-то звенит. Думали у соседей. А это, оказывается, мой тут рядышком поклевывает. О, да, ведь здесь он. О, уперся. Ну, точно. Хорошенький. У меня тут клевал. Пойдем замотали мормышем, сразу поменяем. Вот у нас и начинает тут первая поклевочка. О, не хотел сказать, что что-то слабенькое. Заклевал. Загоравливает. Яга, наверное, самый крупный. Такой вот. Друзья, всем привет. Вот уже наш второй день начался на рыбалке, мы в Сузуне. Вчера не снимал ничего. Ну, рыбу сниму, потом покажу, маленько поймался. Я так не снимал. Устали и в дороге, и курицы. С сегодняшнего дня уже начнем снимать. Такой вот у нас завтрак сегодня будет. Это картофель у нас толченый с мясом. С дома привезенный. Еды у нас полно, конечно. У нас всегда так, потом все уедет домой, поэтому помаленьку начинаем готовить. Вчера вечером так даже не поели, уснуть, проспал практически всю ночь, пару раз просыпался, с Настей смотрел, а так не рыбалил сегодня. С сегодняшнего дня начнем, потому что у нас впереди еще 3 дня, успеем и половить, и отдохнуть. Смотрите, сегодня будет очень интересно, и в ближайшие дни. Да, совсем забыл сказать, я же с Серегой приехал.
Давно что ли? Ну. Ну вот и у нас тут загибы, а то пошел к соседям радоваться, как клюет у них. А тут и свой поклевывает. Ух ты, не заходит. Или крючок зацепился. Нет, не заходит, видать. О, более-менее такой уже. Вот такой вот пока у нас улов. Это вчера вечером приехали, ночь отстояли и утро сегодняшнее. Ну, надеемся, что это не все у нас. У нас еще два полноценных дня и полдня перед отъездом. Выставил я тут на песках 3 экспериментальных комбайна. Вот один и вот 2 еще правее. И на каждом чисто поставил одну наживку. На одном было чисто опарыш, вот он здесь, рядом черви и мотор. Посмотрим, что чисто на опарыша. На опарыша какая-то уже поклевка есть. Ух ты. Как бы не язёк. О, сошел, сорвался. Ну вот уже обед второго дня. Клев практически никакой. Вообще, можно сказать, никакой. Сейчас сходил. Вроде там поклевка была на песках, где выставился, но не смог достать. Ветер как дул, так и дует, завывает, палатку сносит. Благо дождь успокоился. Не знаю, говорил, нет, ночью под утро промокли. Крыша потекла у нас от дождя. Сейчас солнце вышло. Ну, более-менее. Главное, настроение рыбацкое. Вот, надеюсь, еще половим. Не надеюсь, а точно половим сегодня. 5 штук сейчас проверил, прежде чем нашел тот, на который клюет. Вот он. Подзагибается. О, что тут то ли стопора нету на кормушке. Только то ли вымотал, столько лески. О, задавил. Заходи, давай, заходи. На первом крючке сразу. Вот он, хорошенький. О, и что-то. Вот он, один тут не подводит. Постоянно работает. Ух ты. О, задавил. На глазах пошли менять. На глазах на наших поклевка была. Сейчас сразу тут и обновим все. Вот он. Сразу на первом крючке.
Время у нас 7 час уже. Поклевок практически не было. Пару подлещиков сняли. Сейчас пойдем закормим мормышем. Поменяем мотыля, обновим мотыля. Где, ну, может быть, подъели или не подъели. Или мало мотыля. Ну, в ночь высовимся уже. Будем ждать ночных поклевок. Вот вечерняя поклевка. Дальше уже только ночь будет. Ух ты, давит как. Ух ты, не заходит. Вот он, лопатка, хороший. Пега более-менее. Только что леща снял. Снял, но не на видео. Эх ты, зацепился. Зацепился крючок. На камере фотографии стояли. Да что ты, вот невезение. Крючок первый зацепился. Утопим его. О, кормушку утопил. Вот везение-то. Да как так-то? Лещ есть, но крючок зацепился, не могу достать. Такую вот палку-выручалку нашел. Сейчас попробуем ей отцепить. Здесь сам еще не отцепился. Нет, не отцепился. Ага. Один крючок отцепил. Ну что, теперь лещ сам не заходит. Вот он зашел. Кормушку из-за тебя потерял. Запомните его. Иди за кормушку теперь. Прошел сейчас, проверил снасти. Снял 2 подлещиков. Одного неплохого, одного поменьше. И одного маленького еще снял на песках. Отпустил его. И еще загиб был один. Ничего там не было, возможно. Либо подъязык, либо йорк, не знаю. О, темнота. А сейчас у нас опять начался дождь. И по прогнозам вообще всю ночь будет лить дождь. А с нашей палаткой, я думаю, это просто будет капец. Ну, еще с ночи покажу вам, как будет дальше у нас дела происходить. И утром обязательно покажу. Потому что, возможно, до утра тут все будет уже залито у нас. Вот и комбайны заработали, которые тут выставил вдалеке. На песках. А, здесь у меня чисто червь стоял. Сейчас посмотрим, что на червя клюет. Здесь я вообще чисто червя выставил на все крючки. Че, ёрш поди. Что вообще легко идет. Нет? Хо-хо. Вот это лещара. Говносто, наверное. Ну на червя. Давай, домой. Иди. И еще один тут же загиб. Того малыша мы отпустили. А тут что-то по виду гнет. Как будто что-то хорошее. Тут уже и лед тонкий, просто вода выходит. А тут объели все. У нас все везде опарыш стоял. Вот так вот гнуло, а нет ничего. Но объели все. Я уже думал переносить отсюда снасти. А тут поклевка у нас. Прямо палатки недалеко.
Только что дождь пролил, палатка мокрая насквозь опять. И тут все мокрое. Лужи прям стоят. Заходи, родной. Вот он. Вот такая опять у нас работа тут на песках, на червя. Сейчас посмотрим, что у нас тут. Ну, на этот раз что-то идет прям. Не как в прошлый раз. Тут кормушка еще сама по себе тяжеленная. Нет. Нет, что-то идет. О. Да, хороший. На червя. На червей с собой не взял. А рядом тут намотали. Загнуто. Ох, ничего себе, как подавливает. Я уже думал. Ох, ничего себе. Как бы завтра... Ого! Ничего себе, тут лещары. Как бы не пришлось завтра сюда переходить. Там еще один. О-хо-хо. И там еще один хороший. А, ну этот маленький. Этот маленький, этого мы отпустим. Ну что ж, друзья, началось самое худшее, на что и надеялись. На улице льет дождь, так как у нас зимняя палатка. Так начало уже бежать все. Только что ловили палатку, оторвалась. Я проснулся от того, что просто оторвало палатку. Закрепили ее, закидали снегом. Ну, надеюсь, до утра доживем. И пошел проверяться. И поймал 3 лещей, поймал 2 лещей, одного небольшого подлещика отпустил. А лещей прям хороших. Так что скоро увидите, какая ночь была у нас. Вот такой вот кошмар у нас творится в палатке. Вот мое спальное место. Просто прикрыл мешком. Ой, далее что? Это просто ураган. Уже палатку сейчас скрепили заново, потому что оторвалось, проснулся от того, что она просто улетела у нас палатка. Вот так вот накрыл свою карповую крестным мешком, потому что все насквозь уже, спальник насквозь. Как раз у меня тут шов получается надо мной. Вот он бежит всю ночь уже. Не всю, только 2 часа ночи. До утра нам еще часов 6, наверное, до рассвета.